Рассказываю про такой лайфхак, если кто не знал. Если у кого-то есть стиральная машинка, которая во время отжима начинает жутко прыгать на месте, просто необходимо вырезать кусок линолеума и положить под стиральную машинку полностью. Она к нему за сутки приклеится и приклеится к плитке, и ваша машинка перестанет прыгать. Если данное видео вам помогло, ставьте пальцы вверх, там, лайки, делитесь им. Всем пока.